السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в прошлую пятницу я упомянул о некоторых событиях, произошедших после притязания Хазрата Обетованного Мессии мир ему, о которых рассказал Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах. О том, в каком экономическом положении находились населенные пункты вблизи Кадьяна, и что членов общины в то время тоже было очень мало. С ним на прогулку выходили 1-2 человека, и дорога, по которой они прогуливались, была узкой и проходила между кустами. Но посмотрите, как сейчас развивается Кадьян. И это его развитие не похоже на развитие обычных населенных пунктов. Более того, Всевышний Аллах сообщил Хазрату Обетованному Мессии мир ему, что Кадьян будет развиваться. Поселения, находящиеся вблизи больших дорог, развиваются, а Кадьян находится далеко от дорог, но Всевышний Аллах сообщил ему о том, что он получит развитие, и он развивался. И люди приезжают издалека, чтобы посмотреть на Кадьян настоящего времени. Хазур поясняет, в той части Кадьяна, в которой находится община, сейчас построены большие и красивые здания. И иногда представители власти в Кадьяне просят у общины разрешения использовать эти здания для проведения некоторых своих мероприятий. Одним словом, Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о развитии Кадьяна, подробно рассказал о знамении развития. Он говорит, посмотрите, какое великолепное знамение Всевышний Аллах явил в сущности Обетованного Мессии мир ему. Хотя вы не жили в то время, а мы жили в то время и видели его знамение. Вам, конечно, сложно представить знамения того времени. Давайте оставим другие знамения и посмотрим только на знамение мечети Мубарак. Часть нынешней мечети Мубарак, расположенная к северу от колонн, расположенных с востока на запад, в то время была мечетью того времени.
И в то время, во время молитвы, там стояли иногда один ряд и иногда два ряда молящихся. В мечети было 3 стены, и у той стены, где было 2 окна, там стоял имам. И там, где сейчас стоит ряд колонн, была стена и одна дверь. В ней могли стоять только 2 ряда молящихся, и в каждом ряду могли стоять по 5-6 человек. Далее Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, когда количество молящихся в этой мечети увеличивалось, то люди вставали на молитву в комнату, расположенную позади. И когда на молитву пришел 15-й или 16-й молящийся, то мы с удивлением говорили, что сейчас на молитву приходит много людей. Далее он рассказывает, вероятно, что вы внимательно не смотрели на то место, и, вероятно, даже люди, живущие в Кадьяне, внимательно не смотрели на это место. Но оно до сих пор существует, так что идите и посмотрите на него. Пусть глубоко поразмышляют над этим живущие в Кадьяне люди и те, кто приезжает в Кадьян на Джалсу или в течение года. Пусть они постоят на этом месте и поразмышляют, и их вера поистине освежится. Хазрат Обетованный Реформатор говорит, посмотрите, какой способ практиковали сподвижники. Они на практике делали то, о чем им говорилось. Поэтому и вы тоже делайте так. Не думайте о том месте, где стоял имам, а думайте о том месте, где были стены, и установите их в своем воображении, и представьте, как там стояли ряды молящихся, и представьте, когда к 2 рядам молящихся добавился 3-й ряд, и каким большим успехом это было. И затем подумайте о том, что когда ниспосылается милость Всевышнего Аллаха, какое изменение оно создает. Затем, рассказывая об изменениях, произошедших в его родственниках, Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, «Я помню о том, какие изменения произошли в тех наших родственниках, которые сначала были противниками, но затем вошли в общину. Я помню, что наш маленький дом был построен из глины, и мы, дети, иногда поднимались на крышу этого дома, чтобы играть там. Для этого мы использовали лестницу, которая была установлена рядом с домом господина султана Ахмада, ныне покойного. В это время наша тетя, которая затем стала мусульманкой Ахмади, увидев меня, говорила, «Какая ворона, такие и воронята». По причине того, что моя мама происходила из Индии, и я еще был ребенком, и у меня было недостаточно знаний, я не мог понять эту поговорку на языке пенджаби. Однажды я спросил свою мать об этой поговорке, что она означает, и она мне ответила, она переводится «какая ворона, такие и ее дети». Здесь под вороной, упаси Аллах, подразумевается твой отец, а воронята — это ты. Затем я увидел то время, когда эта самая тетя, которая произносила такие слова, когда я к ней приходил, встречала меня с большим уважением. Она, проявляя уважение, усаживала меня на подушки и обращалась ко мне очень почтительно. Если я ей говорил, «Вы, пожилая женщина, не утруждайтесь из-за меня», она отвечала, «Вы являетесь моим пиром». Это означает, что я видел и тот период времени, когда я был вороненком, и тот, когда я стал пиром. И увидев все эти вещи, вы можете понять, что когда Всевышний Аллах пожелает, каким образом Он изменяет мир.
Поэтому посмотрите на этих людей, извлекайте из этого пользу и создайте в себе то изменение, которое сделает вас любимыми Всевышним Богом, и войдите в партию Аллаха. Как я сказал, эти случаи обращают наше внимание к освежению веры и к развитию. И они должны стать приближающими нас ко Всевышнему Аллаху, и они должны научить нас тому, что поддержка Всевышнего Аллаха пребывает с Хазратом Обетованным Мессией мир ему, и мы должны стараться обрести часть этой поддержки. И особое внимание на это должны обратить жители Кадьяна. Многие из нас знают и часто рассказывают о том, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что Кадьян получит развитие, и он разрастется до реки Биас. Эти слова были основаны на его видении. Из картины, которую описал Хазрат Обетованный Реформатор относительно мечети Мубарак и количества молящихся в ней, становится ясно, что вначале мечеть Мубарак была не больше одной маленькой комнаты. И затем предсказание Хазрата Обетованного Мессии мир ему об увеличении количества членов общины и расширении мечети и развитии Кадьяна и его росте является одним из его многочисленных знамений. И хотя Кадьян до настоящего времени не разросся до такой степени, но когда мы видим исполнение других знамений, мы становимся убежденными в том, что наступит такое время, когда мир увидит исполнение и этого знамения. И как я сказал, Кадьян, начиная с того времени, намного разросся. Одним словом, Хазрат Обетованный Реформатор, по-разному рассказывая о предсказании, что Кадьян расширится до реки Биас, обратил внимание членов общины к выполнению своих обязанностей. И это является обязанностью не только жителей Кадьяна, но и каждый член общины должен помнить о них. Казалось бы, какая связь между расширением поселения и молитвами? Но это является особенностью Хазрата Обетованного Реформатора, что он по-разному, рассказывая об одной вещи, еще больше рассказывает ее важность. Рассказывая о предсказании, что Кадьян разрастется до реки Биас, он говорит: «Однажды Хазрат Обетованный Мессия мир ему видел видение, что поселение Кадьян расширилось до Биаса. Я понимаю это видение так, что количество жителей Кадьяна обязательно достигнет 1 миллиона человек или больше. И в то время жители Кадьяна предполагали, что Кадьян разовьется до такой степени. Но возможно, что население Кадьяна увеличится и больше этого. Если население Кадьяна увеличится до 1 миллиона или больше, это означает, что количество молящихся увеличится до 400 тысяч. Далее он говорит: «По-моему, эта мечеть намного увеличится. Нам придется расширить ее настолько, чтобы в ней могли молиться 400 тысяч человек. А в настоящее время очень трудно сделать так, чтобы в ней смогли молиться 400 тысяч человек. Мечеть Акса уже расширена, и если ее даже расширить за счет расположенных рядом домов, то такое количество людей не сможет читать там молитву. Насколько мы могли, мы уже расширили ее». Хазур поясняет: необходимо было сохранить дома и тот район, где они находятся, потому что они являются историческими зданиями времени Обетованного Мессии мир ему. Поэтому их разрушение невозможно. Но даже если их включить в мечеть, то все равно там не смогли бы молиться 400 тысяч человек.
Наиболее вероятно, что с ростом населения Кадьяна наступит такое время, когда в Кадьяне будет построена такая большая мечеть, в которой смогут молиться 300-400 тысяч человек. Одним словом, в то время он говорил только о мечети Акса. А затем он говорит, нам придется настолько расширить мечеть Акса, чтобы в ней смогли молиться 400 тысяч человек. Для выполнения этой цели ее можно расширить во все 4 стороны. То место, где в настоящее время я произношу проповедь, не входило в ту мечеть, которая была во время обетованного Мессии мир ему. Та мечеть, вероятно, по площади составляла не больше 1/10 настоящей мечети. Посмотрите на милости Всевышнего Аллаха. Мы расширяем свои мечети, но, несмотря на это, они становятся тесными, настолько, что люди не могут найти место для совершения молитвы в мечети. А мечети других людей остаются пустыми. Затем он рассказал о том случае, о котором я уже упомянул. Однажды я совершил такой поступок, из-за которого я сильно испугался, и он был моей ошибкой. И они узнали, но я был оправдан. Это событие произошло следующим образом. Когда мне было 14-15 лет, я отправился для совершения пятничной молитвы. Но как только я вышел из своего дома, я повстречался с одним человеком, который мне сказал, в мечети нет места для совершения молитвы. Услышав его слова, я вернулся назад. И дома я прочитал молитву Зухр. Это была моя ошибка, что я не проверил, была ли заполнена мечеть или нет. Было ли там место для совершения молитвы или нет. То, что я совершаю молитвы с маленького возраста, является милостью Всевышнего Аллаха. И до сегодняшнего дня я не пропустил ни одной молитвы. Хазрат обетованный Мессия мир ему никогда не спрашивал меня, ты совершил молитву или нет. Я хорошо помню, что когда мне было 11 лет, совершив омовение для молитвы Зухр или Ишрака, одел пальто обетованного Мессии мир ему, я долго рыдал перед Всевышним Аллахом и дал обещание, что я никогда не пропущу ни одной молитвы. И милостью Всевышнего Аллаха является то, что после этого я не пропустил ни одной молитвы. Но поскольку я был ребенком, я иногда проявлял лень в совершении коллективной молитвы. И однажды кто-то пожаловался на меня, обетованному Мессии мир ему, и сказал, чтобы он объяснил мне, что необходимо соблюдать коллективную молитву. Далее он говорит, Хазрат Мир Мухаммад Исхак на 2 года моложе меня, и в детстве мы вместе играли. И мой дед, господин Мир Насир Наваб, был очень горячим человеком, и поэтому он резко отругал Мира Мухаммада Исхака за несовершение коллективной молитвы и твердо приказал ему совершать ее. И об этом узнал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Когда какой-то человек жаловался на меня Хазрату обетованному Мессии мир ему, то он ему сказал, один человек читает молитву ради мир Сахиба, Хазур поясняет, то есть мир Исхака. Он совершает молитву ради своего отца. Я не хочу, чтобы второй человек совершал молитву ради меня. Я хочу, чтобы он совершал молитву ради Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему не говорил мне совершать молитву, я сам совершал все молитвы.
Хазур поясняет, дети не должны думать, что их родители не должны говорить им, что надо совершать молитву. И родители не должны думать, что обращение своих детей к молитвам не является их обязанностью. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, был убежден в Хазрате, обетованном реформаторе, и он был убежден в том, что он станет обетованным реформатором. И поэтому он был убежден в том, что он совершает молитву ради Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах сам исправит его. Затем действия Хазрата, обетованного реформатора в возрасте 11 лет, его молитвы с продолжительными рыданиями являются свидетельством того, что он был обращен к молитвам. В тот день, когда я проявил лень в совершении коллективной молитвы, Всевышний Аллах хотел удалить мою беззаботность. Когда я вернулся домой, не совершив пятничной молитвы, меня подозвал Хазрат, обетованный Мессией мир ему, и сказал: «Махмуд, ты не ходил на пятничную молитву?» Я ответил: «Я пошел, но мне сказали, что мечеть уже заполнена, и там нет больше места для совершения молитвы». Сказав это, я в сердце своем сильно испугался. Почему я поверил этому человеку? Я не знаю, сказал ли он правду или солгал. Если он сказал правду, то все нормально, а если он сказал ложь, то в этом случае, поскольку я уже передал его слова Хазрату, обетованного Мессии мир ему, поэтому Хазрат, обетованный Мессией мир ему, будет ругать меня. Почему ты говоришь ложь? Одним словом, я был очень сильно испуган, потому что не знал, что скажет Хазрат, обетованный Мессией мир ему. В это время, после совершения молитвы, чтобы навестить Хазрата, обетованного Мессией мир ему, пришел господин Малви Абдул-Карим. Обетованный Мессией мир ему не был на пятничной молитве, потому что у него болели почки. А я в это время играл рядом с ним. Как только пришел Малви Абдул-Карим Сахиб, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, сразу спросил его: «Сегодня много людей пришло в мечеть для совершения молитвы, и там не было свободного места?» Услышав его слова, мое сердце посидело от страха, потому что я не знал, сказал ли тот человек правду или солгал. Однако Всевышний Аллах сохранил мою честь. Достоинством покойного Малви Абдул-Карима было проявление благодарности за милости Всевышнего Аллаха. И он ответил: «Хазур, сегодня была явлена большая милость Всевышнего Аллаха, и мечеть была заполнена людьми, и в ней не осталось ни одного места». И тогда я понял, что тот мусульманин Ахмади сказал правду. Всевышний Аллах сделал средством нашего развития то, что наши мечети расширяются и всегда заполняются людьми. Пока вы будете оживлять мечети, вы сами будете живы. Но когда вы оставите мечети, то вас оставит Всевышний Аллах. Поэтому развитие Ахмадийской общины и расширение Кадьяна происходит не только территориально и количественно, но и более того, вместе с ростом количества наших домов происходит оживление домов Всевышнего Аллаха, то есть мечетей. Поэтому каждый мусульманин Ахмади, который живет в Кадьяне и хочет увидеть развитие Кадьяна, или живущий в Рабве хочет увидеть развитие города Рабвы, или живущий в любой стране хочет стать частью развития общины, очень необходимо вместе с развитием своих поселений оживлять мечети, потому что это развитие происходит благодаря милости Всевышнего Аллаха, и милость Всевышнего Аллаха растет вместе с выполнением обязанностей по оживлению его домов, мечетей. Поэтому, когда мы говорим сегодня о строительстве мечетей, мы должны стараться, чтобы они стали малы для нас, и мы должны создать искреннюю связь со Всевышним Аллахом,
чтобы Аллах никогда не оставил нас, и мы увидели, что каждое предсказание Хазрата Обетованного Мессии мир ему исполнилось во всем своем блеске. А затем Хазрат Обетованный Реформатор дал более развернутое описание положения Кадьяна согласно этому предсказанию. Хазрат Обетованный Реформатор говорит: святому Хазрату было сообщено в видении, что Кадьян станет большим городом, подобно городам Бомбей и Калькутта. То есть его население увеличится до 900 тысяч или до миллиона, и в сторону северо-востока расширится до Биаса. Биас — это река, которая течет на расстоянии 9 миль от Кадьяна. Когда было опубликовано это предсказание, население Кадьяна составляло всего 2000 человек, и все дома были построены из глины, за исключением нескольких домов. Дом можно было арендовать за 4-5 ани, и земля была так дешево, что за 10-12 рупий можно было купить участок земли для строительства дома. И состояние рынка Кадьяна было таким, что невозможно было купить муки на 2-3 рупии, потому что в основном люди были земледельцами, и вместо того, чтобы продавать муку, они продавали зерно. Они сами мололи зерно на мельнице. И в Кадьяне была только одна начальная государственная школа, и ее учитель подрабатывал в качестве почтальона. Почта приходила 1 раз в неделю, и все здания города находились внутри крепостной стены, и не существовало никакого очевидного средства для исполнения этого предсказания. Железная дорога находилась на расстоянии 11 миль от Кадьяна, и дорога до вокзала была грунтовой. Развиваются те поселения, которые находятся возле железных дорог или больших дорог. В Кадьяне не было никаких фабрик, чтобы благодаря рабочим этот город развивался. В Кадьяне не было никакого государственного органа, чтобы благодаря ему Кадьян развивался. Кадьян не имел статуса окружного или районного центра. В нем не было даже полицейского участка. В Кадьяне не было никакого рынка, чтобы благодаря ему его население росло. И когда было сделано это предсказание, количество последователей Хазрата составляло всего несколько сотен человек, и им невозможно было приказать приехать и заселить Кадьян. Видя эту ситуацию, тот, кто подумает об этом предсказании и увидит Кадьян настоящего времени, который хотя до сих пор и не расширился до Биаса, но по милости Всевышнего Аллаха развивается, он обязательно назовет это знамением Всевышнего Аллаха при условии, что он является разумным и обладает справедливым взглядом на вещи. Как я сказал, эти слова поистине становятся причиной увеличения веры мусульман Ахмади, но и обращают к себе внимание других людей. И многие исследователи приезжают в Кадьян с целью исследований. Например, один профессор, которого считают большим специалистом по исламу, приехал в Кадьян, чтобы увидеть, какое истинное исламское учение представляет собой Ахмадият. А затем он написал о своих впечатлениях об этой поездке. И тот, кто прочитает их, удивится тому, какие поразительные факты отмечает этот человек. Говоря коротко, его статья скоро будет опубликована. А затем Хазрат Обетованный Реформатор однажды сказал,
что в том видении о развитии Кадьяна, которое Хазрат Обетованный Мессия мир ему видел, было не важно, чтобы ему было показано все развитие Кадьяна, но важно, чтобы Кадьян расширился не меньше этого. Если он расширится больше, ничего страшного в этом не будет, а наоборот покажет его величие и великолепие. Поэтому это видение, которое видел Хазрат Обетованный Мессия мир ему, не означает, что Кадьян не расширится дальше Биаса. Вполне вероятно, что наступит такое время, когда Кадьян получит такое развитие, что река под названием Биас станет речкой, текущей внутри Кадьяна. И население Кадьяна, распространяясь дальше, начнет распространяться в сторону округа Хоши-Арпур. А теперь, с одной стороны, растет количество зданий в Кадьяне, строятся дома для работников общины, а с другой стороны, Всевышний Аллах, улучшая состояние жителей Кадьяна, дарует им возможность самим строить большие дома. И кроме этого, богатые мусульмане Ахмади из Индии строят там свои дома. Также и мусульмане Ахмади, живущие по всему миру, обращают к этому свое внимание. Но каждый мусульманин Ахмади должен помнить основную вещь, что секрет всякого развития или секрет того, чтобы стать частью развития, заключается в оживлении домов Всевышнего Аллаха и в укреплении связи с Ним. Кто оставляет Всевышнего Аллаха, того оставляет и Всевышний Аллах. И это не связано только с развитием Кадьяна, а связано с общим развитием всей общины. Заполняйте свои мечети настолько, чтобы они становились малы для вас, и надейтесь на поддержку и помощь Всевышнего Аллаха. Мы всегда должны помнить о том, что Всевышний Аллах дал обещание о развитии не только Кадьяна, но и всей общины. Когда мы видим выполнение одного знамения, то растет наша убежденность относительно исполнения другого знамения. Иногда в сердцах некоторых людей создается беспокойство, и они сами делают какое-то предположение, что какое-то их дело совершится согласно предсказанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Некоторые беспокоятся, видя какие-то затруднения и сложные обстоятельства. Только сегодня пришла новость из Пакистана, что правительство Пенджаба с той целью, чтобы покончить с сектантством, запретило некоторые книги различных течений, среди которых есть и некоторые книги общины, которые вообще не имеют никакого отношения к сектантству. Например, газету «Аль-Фазл» и собрание книг Рухани Хазаин. Правительство Пенджаба запретило их по желанию неграмотных мулл. Правительство Пенджаба смотрит в рот этим муллам. Они не размышляют о том, какую красивую картину истинного исламского учения описал в своих книгах Хазрат Обетованный Мессия мир ему, и как он защищал ислам, и он обратил внимание мулл, мусульман и людей других религий на то, чтобы они избрали правильный путь. Одним словом, какой бы ни была ситуация, мы не должны отчаиваться, и нам это не нужно. Всевышний Аллах неоднократно говорил Хазрату Обетованному Мессии мир ему: «Я приду к тебе вместе со своими войсками внезапно». То есть помощь Всевышнего Аллаха придет внезапно. Хазрат Обетованный Реформатор говорит об этом откровении. Вы не можете сегодня предположить, когда придет эта помощь. И завтра вы тоже не сможете предположить, когда придет эта помощь. Вы будете вставать на молитву Тахаджуд и думать о том, насколько далека ваша последняя остановка. Вы будете совершать утреннюю молитву и будете видеть многие беды. Но как только взойдет солнце, придет помощь Всевышнего Аллаха, и для вашего врага повсюду будут многочисленные беды. Поэтому увеличивайте свою веру, укрепляйте свою связь со Всевышним Аллахом и молитесь об укреплении своей веры. Солнце взойдет, и взойдет обязательно. Иншаллах Та'ала, помощь Всевышнего Аллаха придет, и придет обязательно.
तहज्जुद के लिए उठोगे तो तुम ख्याल कर रहे होगे कि अभी मंजिल बाकी है, पता नहीं कितनी दूर और जाना है। सुबह की नमाज पढ़ रहे होगे तो मसाइब पर मसाइब नजर आ रहे होंगे, मगर यूं ही सूरज नजर आया खुदा ताला की नुसरत तुम्हारे पास पहुंच जाएगी और तुम्हारे दुश्मन के लिए हर तरफ मसाइब ही मसाइब होंगे। बस अपने ईमान को मजबूत रखें, खुदा ताला से ताल्लुक़ जोड़े रखें और अपने ईमानों की मजबूती के लिए दुआ भी करते रहें। सूरज तुलू होगा और ज़रूर होगा इंशाअल्लाह ताला, और खुदा ताला की मदद आएगी और ज़रूर आएगी। अब बाज़ मुतफ़र्रक़ हवाले भी पेश करता हूँ। वक़्फ़े 9वीं क्लास में एक बच्ची Теперь я хочу представить вашему вниманию несколько цитат. В классе Вакфинау одна девочка задала мне вопрос: что плохого в развешивании цветов или гирлянды цветов на могиле? Разрешается это или нет? Я ей ответил: в этих поступках нет никакого смысла, и они являются нововведениями. И вы должны избавиться от них, поскольку они не приносят никакой пользы. На могиле Хазрата Обетованного Мессии мир ему в Кадьяне иногда некоторые люди тоже совершали такие поступки, поэтому этот участок обнесен оградой, чтобы не распространялись нововведения. Когда Хазрат Обетованный Реформатор узнавал о такого рода поступках, он сказал: «Мне сказали, что некоторые люди с могилы Хазрата Обетованного Мессии мир ему и в качестве благословения берут землю, некоторые люди оставляют на его могиле цветы. Все такого рода поступки являются бессмысленными, и от них нет никакой пользы, и более того, они наносят ущерб в вере. А разве цветы могут принести какую-то пользу мертвым? Их душ уже нет в этих могилах, они находятся в другом месте. Да, нет никакого сомнения в том, что у души есть особая связь с этой очевидной могилой. Мы должны это понять. Где бы ни находились души мертвых, Всевышний Аллах создает ее связь с этой очевидной могилой. Например, однажды Хазрат Обетованный Мессия мир ему пришел на могилу одного святого человека, чтобы помолиться за него, и сказал: «Когда я помолился за него, мне было видение, что он, выйдя из своей могилы, сел передо мной, скрестив ноги. Но это не означает, что его душа вышла из могилы. Напротив, когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему стоял рядом с его могилой, Всевышний Аллах разрешил душе этого святого человека выйти из места ее упокоения и появиться перед ним. То есть он появился из того места, о котором Всевышний Аллах говорит, потом он умертвил его и предал погребению. В этом месте погребения пребывает душа человека после его смерти. То есть оба места погребения связаны между собой, и когда человек молится за покойного, он помнит об этой связи. Так что развешивание цветов на могилах не имеет никакого смысла. Поскольку в сердце Хазрата Обетованного Мессии мир ему появилось желание помолиться за этого святого человека, поэтому Всевышний Аллах не спаслал душу этого святого человека из основного места ее пребывания на эту могилу. И Хазрат Обетованный Мессия мир ему видел ее в видении. В некоторых повествованиях рассказывается, что когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему спросил у пожилых людей о том, как выглядел этот святой человек, то его описание полностью соответствовало тому, каким он видел его в своем видении. Короче говоря, цветы и так далее не приносят никакой пользы ни душе, ни могиле. Но пользу приносят мольбы, и мы должны молиться за покойных. В мире мы видим, что люди бывают похоронены и становятся прахом. Это является законом могущества Всевышнего Аллаха. Если существует такое положение, то что могут дать запахи цветов покойному?
Души представляются перед Всевышним Аллахом для награды или наказания. Мы должны молиться за душу покойного, чтобы Всевышний Аллах отнесся к ней с милостью. Приходя на могилы, мы не должны совершать никакого действия многобожия. По милости Всевышнего Аллаха, мусульмане Ахмади так не делают, но иногда здесь, в Англии, совершаются такого рода вещи и развешивают цветы и тому подобное. Все такие поступки являются бессмысленными. И на наших могилах не должны совершаться такие поступки. Еще один случай, о котором рассказал Хазрат Обетованный Реформатор, и он относится к описанию и прочтению книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему «Философия исламских учений» на конференции великих религий. И из этого случая узнается о натуре неповинующихся людей. Это не значит, что они стали неповинующимися позже, они были такими с самого начала. В этом случае Всевышний Аллах не делает успешным. Когда в 1897 году были заложены основы Великого Собрания всех религий, и Хазрату Обетованному Мессии было предложено написать статью для этого собрания, сообщение об этом ему принес господин Хваджа. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в эти дни страдал расстройством кишечника, но, несмотря на свою болезнь, он начал писать эту статью и, по милости Всевышнего Аллаха, закончил ее. Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему передал статью господину Хвадже, он выразил отчаяние и сказал, что люди никогда не проявят к ней уважения и будут смеяться над ней. Но Всевышний Аллах сообщил Хазрату Обетованному Мессии мир ему, статья стала выше всех других статей. Поэтому Хазрат Обетованный Мессия мир ему посчитал, что будет лучше опубликовать объявление об этом откровении заранее. И написав это объявление, он передал его господину Хвадже, чтобы опубликовать его в Лахоре и развесить на стенах. И он успокоил господина Хваджу, но поскольку тот уже принял решение, что статья, упаси Аллах, является абсурдной и безобразной, он ни сам не опубликовал ее, ни другим не давал этого делать. Но когда люди заставили его это сделать, напоминая о приказе Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то он ночью, скрывая от глаз людей, повесил высоко на стенах, чтобы люди не могли прочитать его. И он мог сказать Хазрату Обетованному Мессии мир ему, что его повеление выполнено. По мнению Хваджи Сахиба, статья, о которой Всевышний Аллах сказал, что она стала выше всех других статей, эта статья не была достойна того, чтобы быть представленной на собрании великих исследователей. Но, наконец, наступил тот день, когда надо было прочитать эту статью. И не прошло и нескольких минут после того, как начали читать эту статью, как все мы знаем из истории Ахмадията, люди словно окаменели и были зачарованы ей. Отведенное для нее время прошло, но не уменьшался интерес людей к ней, было назначено дополнительное время, но и его не хватило. И, наконец, по просьбам людей, был назначен еще один день для продолжения собрания. И весь этот день был посвящен чтению этой лекции. И все, и противники, и непротивники, все единогласно сказали, что лекция Хазрата Обетованного Мессии мир ему превзошла все другие лекции. И таким образом слова Всевышнего Аллаха исполнились. Но слабая вера господина Хваджи скрыла это великолепное предсказание. А теперь мы рассказываем об этих событиях. Но какое бы влияние оказало бы это объявление на людей, если бы оно было распространено заранее? Теперь люди говорят, что господин Хваджа был очень образованным человеком и юристом. Но когда в человеке появляется высокомерие, и человек начинает сравнивать свой разум со словами Всевышнего Бога, то на его разум накидывается такой покров, который делает его совсем неумным. И когда мы даем эту статью читать образованным людям, то они оказываются под большим впечатлением от знаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему и учения ислама.
Даже есть такие люди, которые, когда их спрашивают, как они приняли ахмадийский ислам, отвечают: мы приняли ахмадийский ислам, прочитав книгу «Философия исламских учений». Но, по мнению господина Хваджи, эта статья могла стать причиной насмешки, и он проявил в этом большое упрямство. То есть, с одной стороны, он претендует на то, что он дал обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, но вместе с этим он не выполняет его повеление. В то время как люди похвалили статью Хазрата обетованного Мессии мир ему, и для господина Хваджи это было словно ударом ему по лицу. А затем Хазрат обетованный реформатор, рассказывая об одном случае, обратил внимание мусульман Ахмади на то, какой религиозной честью должен обладать мусульманин Ахмади. Хазур поясняет: это было после того, когда ему был представлен отчет о том, что некоторые мусульмане Ахмади посетили те места, где богословы используют грязные слова в адрес общины. Далее Хазрат обетованный реформатор говорит: для чего посещать те места, где употребляются бранные слова? Приход людей туда свидетельствует о том, что честь этих людей не находится на должном уровне. Разве в сердце какого-то человека создается желание пойти в то место, где произносятся бранные слова в адрес его отца? Или если когда кто-то сообщает человеку, что где-то произносятся бранные слова в адрес его матери, разве он, взяв в руки свою обувь, устремляется туда, чтобы послушать эти бранные слова, произносимые в адрес его матери? Если бы у вас была честь, то вы бы не пришли в то место, где произносятся бранные слова в адрес Хазрата обетованного Мессии мир ему, или в адрес вашего имама, или в адрес других уважаемых людей. Ваше посещение этих мест свидетельствует о том, что вы не обладаете честью, или она находится на очень низком уровне. Я помню, что во время обетованного Мессии мир ему в Лахоре проводилось одно собрание, и его организаторы выразили свое желание, чтобы он написал статью, которая была бы прочитана на этом собрании. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: мы знаем этих людей, они те, кто произносит бранные слова, поэтому мы не принимаем участие в их собраниях, но люди из индуистского течения Ария Самадж убедили господина доктора Мирзу Якуббега и некоторых других людей из Лахора, что обетованному Мессии мир ему надо написать эту статью, и они сказали ему, что поскольку в стране политическое оживление, и течение Ария Самадж уже изменилось, поэтому вам обязательно надо написать эту статью, и это принесет большую пользу исламу. И хотя Хазрату обетованному Мессии мир ему было очень неприятно это делать, но он согласился и написал статью, и для ее прочтения он отправил в Лахор будущего первого халифа обетованного Мессии, и я тоже поехал вместе с ним и некоторыми другими членами общины. И там была прочитана статья Хазрата обетованного Мессии мир ему, которая была написана о любви людей к Аллаху. После этого прочитал свою статью один последователь течения Ария Самадж, и он использовал в ней очень грязные слова в адрес благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в ней были собраны все те ничем не обоснованные обвинения, которые выдвигают христиане и арии. Хазрат обетованный реформатор далее говорит: я до сих пор сожалею о своей беззаботности. Рядом со мной сидел один человек, я не помню, кто это был, но когда арий начал произносить очень грубые слова, я встал и сказал, что я не могу их слышать, поэтому я уйду. Но тот человек, который сидел рядом со мной, сказал: вон сидит уважаемый господин Хазрат Малви и другие богословы общины. Разве если надо было бы уходить, они не ушли бы? Я сказал: они лучше знают, что в их сердцах, но я не могу больше здесь оставаться. Он сказал: все двери закрыты, и если вы захотите выйти из зала, то поднимется шум и произойдет ссора. Так что сидите тихо. Услышав его, я остался там сидеть, но я до сегодняшнего дня жалею о том, что в то время Всевышний Аллах создал в моем сердце это доброе движение, и я не ушел оттуда. Хазрат обетованный Мессия мир ему очень сильно сердился, когда он узнал, что на собрании были произнесены бранные слова в адрес благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Он сильно ругал первого халифа, говоря: «Почему вы не заявили протест и не ушли оттуда? Вам ни в коем случае не следовало там оставаться». Одним словом, Хазрат обетованный Мессия мир ему несколько раз выразил свое недовольство. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «Господин Малви Мухаммад Ахсан не был на этом собрании, и я помню, что на прогулке он также сказал, что они поступили неправильно, и вместе с этим он употребил слово «захоль», которое означает, что была совершена ошибка или была проявлена беззаботность. Я впервые услышал это слово «захоль», и он столько раз повторил это слово, что я рассмеялся. Таким образом, он выразил свое сожаление, и вместе с этим он употребил слово «захоль». Но затем, спустя некоторое время, Хазрат обетованный Мессия мир ему простил Хазрата первого халифа. Далее Хазрат обетованный реформатор сказал: «Относительно этого вопроса для нас существует решение Хазрата обетованного Мессии мир ему. Поэтому мы должны соблюдать осторожность в этом. Но иногда бывает так, что приходится присутствовать на таких собраниях, и в этом нет ничего плохого. Несколько человек может записать эти бранные слова, произнесенные в наш адрес, и затем опубликовать их в виде книги, потому что запись этих слов является частью нашей истории. Но участие в таких собраниях не является делом каждого человека, потому что присутствие на этом собрании означает проявление уважения к этому собранию. Участие в этих собраниях не приносит никакой пользы для будущих поколений, и те, кто принимает участие в этих собраниях, теряют свою честь. Поэтому я назидаю членов общины, чтобы они соблюдали осторожность и не принимали участие в таких собраниях. И наши молодые люди и взрослые должны помнить эти слова, и согласно повелению Корана, они должны покидать такие собрания. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность следовать правильным путем и принимать правильные решения. Теперь я хочу сказать одну вещь относительно прошлой пятничной проповеди. В прошлой пятничной проповеди я рассказал об одном событии из жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему, об исцелении его от кашля. После этого один господин написал мне, что он читал, что в этом событии упоминалось яблоко, а не банан. Как бы то ни было, самое главное, что в Откровении должно было исполниться, и оно исполнилось. В описании этого события упоминается два фрукта. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что сначала начал есть банан, но Хазрат обетованный реформатор остановил его, и он начал есть яблоко, которое ему принес Хазрат халифа Рашидуддин. И оно было настолько кислым, что от него мог бы начать кашлять даже здоровый человек, но он с улыбкой сказал: «Всевышний Аллах сообщил мне, кашель ушел». Поэтому, несмотря на то, что мне не хотелось есть это кислое яблоко, я поел его. Главным было то, что Всевышний Аллах сказал, что он исцелился с помощью мольбы, и теперь никакая другая вещь не окажет на него влияния. И кислое яблоко не оказало на него влияния. Я рассказываю вам об этом потому, что я уже получил одно письмо в связи с этим событием, и, возможно, придут и другие письма. Говоря кратко, у меня было описание этого события, но я не прочитал его полностью. В нем упоминается и банан, и яблоко, и теперь я рассказал об этих двух фруктах. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву в отсутствии тела покойного, уважаемого господина Дервиша Хаджи Манзура Ахмада, который скончался 1 мая в возрасте 85 лет в Кадияне. Он родился в 1929 году в селе Чангрия округа Сиалкот. Его отец, господин Хазрат Низамуддин, и его мама были сподвижниками Хазрата обетованного Мессии мир ему. После получения начального образования он вместе со своими братьями начал учиться изготовлению мебели. В 1947 году, когда из-за серьезного положения в стране молодежь общины была вызвана в Кадиян, он тоже по призыву Хазрата обетованного реформатора с целью защиты центра общины, пройдя больше 25 миль, пришел в сад Ротан, и после встречи со вторым халифом в сентябре или октябре 1947 года он пришел в Кадиян, и, войдя в число первых дервишей, он с большой храбростью и мудростью служил общине, несмотря на очень плохое положение в стране. Первые дни после переселения, когда из-за сильных дождей упали стены и крыши домов, поскольку он был мастером, он восстановил их. И также ему были поручены некоторые другие виды служения общине. Какое бы дело ни было поручено ему, он совершал его очень красиво и с большим трудолюбием. Одним из этих дел было установление стены вокруг кладбища Бахишти Макбара и охрана книг в библиотеках. Для улучшения атмосферы в Кадияне он установил отношения с людьми, не являющимися мусульманами, и благодаря своему хорошему отношению к ним, он сделал их влюбленными в него.
Он был очень хорошим строителем и плотником. Он участвовал в строительстве офисов Садр Анджуман Ахмадия в качестве строителя и плотника. При выполнении своих обязанностей он использовал все имеющиеся у него способности. Он имел честь обложить мрамором минарет обетованного Мессии мир ему. И для того, чтобы поднимать наверх мраморные плиты, он построил леса и сделал лебедку для их подъема. Строительство купола минарета было очень трудным делом, но Всевышний Аллах даровал ему возможность выполнить и эту работу. Также ему удалось с мудростью построить мечети в Сринагаре, в Джаму, в Маскаре и в Сандане, и также мечеть и дом миссионера в Дели. Он много лет во время джалсы был занят служением общине по установке шатров. Он обладал болью за финансы общины и всегда выполнял строительные работы с высоким качеством и минимальными затратами. Он имел честь совершить хадж в 1993 году. До последнего вздоха он принимал участие во всех мероприятиях общины. Его свадьба прошла очень скромно, его супруга прожила с ним всю жизнь в очень стесненных обстоятельствах, с терпением и благодарностью Всевышнему Аллаху, и во всем помогал ему. Он оставил 6 сыновей и 2 дочерей, и все они сочетались браком и имеют детей. 2 его сыновей умерли, когда они были еще юношами. Он перенес эти удары с большим мужеством. Его супруга уже скончалась. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и дарует его потомкам возможность последовать по его стопам. Как я уже сказал, я проведу его заупокойную молитву. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله